Здравствуйте. Здорово. Вы откуда? Представьте, пожалуйста. Тель-Авив. Тель-Авив. Угу. Тель-Авив. Здравствуйте. А как вы относитесь к... Не буду говорить, к евреям. Не важно вообще, в принципе. Для чего вы сюда зашли? Вот, мне ну, просто расскажите. В принципе, для чего? Вы пытаюсь, сюда пытаюсь пообщаться с россиянами. Ну вот смотрите, я со стороны Российской Федерации. Давайте угу. пообщаемся. А ты способен? Я смотрю, ты что-то уставший какой-то очень. Ты можешь разговаривать? Я могу общаться. Да. Я вам больше да. кажу, вы знаете украинскую. Я могу с вами разговаривать. Размовлять украинскую чистую украинскую мову. А мне ты откуда чистую выучил? Я я из Луганска буду находиться, из Российской Федерации. Будешь находиться из Луганска, понятно. А как Но... ты, а как ты вдруг в Российской Федерации выучил украинский? Не украинский язык я учил, Мне нравится украинский язык, я его люблю. Я Жил при Украине 2000, ну, до 2000. Наверное, наверное все-таки не при Украине, а в Украине ты жил, все-таки. При Украине. Нет, И говорят Украине. говорят, когда живут в стране, какой-то, говорят в Украине. А нет, я говорю при Украине. Почему почему ну, при Украине? Это так говорят, обычно на... об оккупантах. Об, Например, вот крымчане или те же э, Луганцы сейчас могут сказать что они живут при России, например, это это будет правильно. Uh -huh. А когда Но ты жил в правильно. Украине, то ты жил в Украине, ты жил не при чем-то, ты жил в этой стране. Не, мужик, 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 я жил, смотри, я жил на территории Донбасса, Луганска, Луган. Правильно, Луганск, на территории на... Украины, да, все правильно. На территории Украины, Украины, да. я учил. Я учил параллельно русский и параллельно украинский. Не правильно, я потому что учил... ты жил в Украине, ты учил украинский и учил еще и русский тоже. Да, возможно, да, мой. да, так, да, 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 да. Конечно, ну. конечно. Поэтому я могу поговорить и на русском и на украинском языке. И когда мне люди говорят: "А почему ты так говоришь на на украинском языке так хорошо, когда... Ну, я не буду. Ну, какая что разница? Не... Ну, Правильно? Россия же запрещает украинский язык, поэтому и встает такой вопрос. Где, как же ты где, говоришь где так где хорошо украинский? по украински, если Россия его подождите, запрещает. Подождите, подождите, а где Украина запрещает? Подождите, Россия запрещает украинский язык. А сколько сколько в Луганске осталось школ полностью на украинском языке с обучением? Ноль. Ну, ну есть... вот и ответил на свой вопрос. Ну, где запрещают? Ну, вот в Луганске запрещают. Ну, когда пытаешься, когда пытаешься с человеком договориться на его языке. Что договориться? Ну, извини меня, пожалуйста, когда мы пытаемся договориться на одно, ну, чтобы мы общались относительно на одном языке, украинский, русский, неважно. Пытаемся, пытаемся, общаемся. Год, два, три, четыре, десять, пятнадцать происходит беда вот поэтому ничего не понял кто-то хотел мне сказать я мужик мужик поэтому Стоитнический. происходит что украинского до русского да до... я, я, же, я же тебе другой вопрос задал россия это запрещает украинский язык почему ты нет россия россия не запрещает ну как же нет если ты сейчас сам подтвердил что да не мужик смотри Извини меня, пожалуйста, ну какой ты меня э, вопрос. Скажи от... мне, вот подожди, не подожди запрещает... секунду, другой вопрос. Смотри, я... Подожди я... секунду, секунду, другой вопрос. Конечно, конечно, скажи мол, мне, мол, мол, когда, когда ты жил в Украине, вот в Луганске, в Украине, когда ты жил, сколько было школ на русском языке? С русским все языком. Были... Все были на русском языке. Угу. А почему, все. как ты думаешь, почему? Ну не все у тебя были школы на украинском языке, конечно же. Не знаю, просто я, я таких было не встречал, еще обучение все и на русском, русском все, естественно. Все были русскоязычные? Подожди, ты хочешь был... сказать, что в Луганске не было украиноязычных школ? Не знаю, я таких не встречал. Ну я А где же ты выучил тогда украинский язык? Подожди, ты сказал, что ты учил его в школе. Братик, нет, было. Смотри, какой ты мне братик. Ты же сам ну, только что, что сказал две извините. минуты назад, что ты выучил я, в школе украинский не язык. Ругайся. Я сейчас... Подожди, стой. Не ругайся. Я, я не ругаюсь. Я тебе объясню. Я... Я тебе объясню. Смотри, смотри. Давай. я учился в русскоговорящей школе. У меня mm -hmm. был украинский язык, у меня была украинская литература. Mm -hmm. Я учил украинский язык, украинскую литературу. Параллельно у меня был русский украинский. Замечательно. Украинский. А сейчас ну, а есть параллельно здесь украинский плохого. язык и литература о, о, мужик, в школе? Мужик, что здесь плохого? Нет. Нет Твой язык знаю в совершенстве. Подожди. Отлично, я за тебя очень рад, что ты два знаешь спасибо, совершенно. Спасибо, Скажи спасибо, мне, сейчас спасибо. есть параллельно украинский язык или украинская литература в школе? Не, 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 здесь украинского нету давно. Нет, а почему? Да, нет, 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 нет. А почему? Как ты, ты можешь мне это объяснить? Почему, когда ты жил в Украине, то был и русский, и украинский, а когда ты живешь в России, то нет украинского. Почему? Как... Конечно, легко могу тебе объяснить. Когда пытались Давай. договориться с государством, когда пытались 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 о чем могли, договориться с кем могли Подожди. с кем, У, да, с кем и о чем пытались мы с договориться ведем, мы с тобой ведем диалог. нет так ты говори конкретно ты как-то в общем я не могу понять просто о чем ты говоришь с кем и о чем пытались договориться ну давай так давай если ты пост, пост просишь Окей, давай с тобой так поговорим. Хорошо, а постфактум. Постфактум, по я, тебе, я, я тебе говорю, смотри. Давай. До, смотри, 80-х, 90 -х год, ладно, окей, 2000-й, 2001 й 2010-й, ну, Но. Я как? учился на, те, на территории Украины, я был украинцем. Все да, правильно, ты учился в учил Украине украинец. на двух языках, смотри, у тебя два было языка. У меня был, а у меня когда ты основной. сейчас в России, то украинский русский. тебе учить нельзя уже. У меня основной был русский. Ну хорошо, так а при чем здесь, а почему сейчас украинского нет в школах? А зачем он нужен? Ну ты же сказал, что ты любишь украинский красивый язык. Я люблю, обожаю украинский язык. Это замечательно, особенно особенно литература угу. украинская. Это так, замечательно. А, почему же не а зачем сейчас она в не его? сейчас в данный момент нужна, когда пропагандируют Что? нетрадиционные ценности, как минимум? Как, Кто пропагандирует нетрадиционные ценности? Украинцы. А это какие нетрадиционные ценности? Чьи нетрадиционные? Украинцев. Ну, подожди, стой вашего правительства. Давай так, давай. Нет. Давай стой. Подожди, стойте, стойте, какие стойте, нетрадиционные давай, ценности? Давай Про так. что ваш, ты говоришь? Ваш, вашего правительства. Вот что вот моего правительства? правительства? Нет. О. Какие а, пропагандируют нетрадиционные пропагандирует? ценности? Я какие объясню, нетрадиционные? Я тебе объясню. Трактует, трактует нетрадиционные ценности. Европейские. Какие? Европейские. Я тебе конкретно назови на эти ценности, братан. А чем они плохие европейские ценности? Ну, Назови плохую европейскую ценность. Назови. Ну смотри, когда мужик в семье так. один. Давай возьмем с христианством, да? Мужик в семье, семье один. Кстати, европейцы тоже христиане. Ты же в курсе, да? Естественно, естественно. Да. Но, только... но правда, там сейчас почти мусульмане уже скоро будут. Мужик, Бля, красава, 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 что сказал. Ты же понимаешь, что от европейцев до христианских ценностей уже давным далеко Ну давай, давай, ближе, ближе. Что там, мужик один в семье? Так, один мужик в семье. Один в семье гуляет, да. отдыхает, все. И да. когда он говорит то, что женка, я хочу пойти гулять. Ты разумеешь, о чем я кажу? Ты разумеешь? Пока, христа, пока не понимаю, и... о чем ты говоришь. Пока не понимаю. Наичу, а ну, а не разумеешь. Ну, я не понял, про что ты мне сказал? Ну, он хочет идти гулять. Ну, отлично. Все ходят гулять с друзьями в бар, там не знаю. Просто в парке, в шахматы пойти поиграть. Я не знаю, чё, о чем ты мне говоришь вообще. Какие? Я тебя попросил пример плохих ценностей европейских. Европейских хуёвых ценностей сейчас, секундочку. Нет, плохих, <свист> не надо материться, я же тебе сказал, зачем ты материшься? А, подожди, а что тебе? Ну, я помочь упался. Но... Ну давай, отражает? ближе к делу. Хорошо, ты не не, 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 не. Давай, я Подожди, у тебя висит еврейская вот эта шляпа. Шляпы еврей... нет, у меня еврейская. Да, Она не, очень не дорогая. Не ты вечно. что, у меня денег нет на еврейские шляпы? Ты знаешь, сколько они стоят? <свист> ты что? Еврейский совсем Души ну вот, ты что, это, это дорогущая вещь, ты что? У меня он еле на портрет хватает. Еврейская шляпа? Да. Короче, не отвлекайся. Слышишь, ладно, я понял, ты про европейские ценности не пустил. Слушай, а скажи мне другую вещь. Я уже за еврея зацепился, стой, подожди. Да подожди, ну давай закончим сначала. Давай закончим сначала. Ну что ты начинаешь на России? Смотри, чтобы я с тобой дальше продолжал диалог, не Ой, монолог. Да, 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 Так да. я тебе вопрос да. пытаюсь задать, ты же мне не отвечаешь ты вообще. Ты да не я хочу на. Я не хочу отвечать на твой вопрос. Так да, я тебе да, другой я. задам. Ты, на тот ты не хочешь, я уже понял. Я тебе другой задам. Слушай, ты можешь мне сказать, э, почему вот э, Россия Подожди, говорит, стой. что напала я на я Украину, подойду, потому что защищала... Подойду. Русских, ну, что, что им запрещали говорить по-русски. А ты вот говоришь, что ты учился на двух языках. Ты можешь мне объяснить этот парадокс? Какой? Какой? Что ты свободно в школе учил русский язык, а Россия говорит, что вам запрещали. А, снимай, это Еще раз повтори, повторись, повторись. Да, только ты зафиксируйся, чтобы ты мог понять я и услышать вопрос. Брать. А опять. Почему? Россия утверждает, что вам запрещали говорить по-русски, а ты мне сейчас сказал, что учился на обоих языках абсолютно свободно. Ты больше, больше, больше слушай иностранные новости какие-то от того же Соловьева, вот этого про пропагандиста ебучего, которого, сука, должны шлепнуть, а его шлепнуть рано или поздно, блядь, и вот и все. То есть ты не поддерживаешь эту российскую пропаганду, да? Нет, я не поддерживаю Соловьева и его риторику. А чью-то риторику поддерживаешь? А, а путиновскую поддерживаешь, риторику? Конечно, двумя руками и ногами. Так это же Путин и сказал, что он русскоязычных защищает на Донбассе. Ну, защищает, братан. Так как так, а, как? а, нет, а что нет. с вами там такое было, если ты сам не, сказал, мужик, что вы по-русски спокойно мужик, разговаривали? Мужик, если мы с тобой хотим, хотим подискутировать. Хочем, да, ты мы ну, хочем, понимать, что хочет. такое политика, что такое геополитика, что такое вообще в принципе, о чем мы будем говорить. А ты не, ну, вот ты не понимаешь, о чем, ты говоришь. Ты это, это все объединяешь. То есть Короче, тебе Путин плохой, Все понятно. Ты, ты, у, тебя Путин, у, тебя да, уже, у, тебя, уже, у тебя уже русский, русский, Путин, У тебя Путин, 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 Путин у тебя дядечка, уже в такой пошел, пошел поругал. А что там Путин? Ладно, О, все, Путин. давай, иди, все. Ну, это бесполезно будет. Тут уже понятно, что здесь бесполезный разговор. Тут э, разговаривать нечего. Но главное, что интересно, э, слил все эти, <coughs> Все всю, всю пропаганду опозорил, так сказать. Рассказал, что по-русски нормально учился в школе, и никто их не притеснял, оказывается.